Привет, друзья! Зашел в парк Горького, нахожусь в лесу и сейчас хочу заснять белку. Ну и попробовать покормить ее. Вон, вижу уже, что девчонка одна пытается покормить, но она осторожничает. Какая смелая. Круто. Все, покушала. Блин, интересно, чем они их кормят? Куда-то убежала. Ладно. Зайду чуть поглубже в лес, может, еще какую-нибудь белочку увижу. Белочка. Их вообще много, просто, может, они еще пока не все вылезли. Голубь — это не редкость. А вот белочку поймать. Вообще, этот парк, он очень большой, в принципе. Если его так обходить, нужно много времени. Я так чисто прошел по одному краю, и все. Вот. Белок не видно сейчас. Не знаю. Никого не вижу. Может быть, в другой раз я пройдусь чуть больше, чем по одному краю. А, вон. Засек. Сейчас. Вон сидит. Сейчас покажу, ребят. Вот она. За дерево забежала. Ага. Так. Блин, у меня с собой ни орешков нет, ничего такого. Ладно, мы попробуем обмануть. Возьмем пустой орешек. Пустой орешек такой. И попробуем обмануть белочку. Иди сюда, малышка. Вот, возьми, покушай. Какая малюсенькая. Какая классная. Давай еще. Она взяла в ручки и поняла, что это тот развод сплошной. А ну-ка еще раз попробуй крепко на палец насадить, чтобы она недолго снимала. Белочка. Белка. Да, второй раз ее не проведешь. Умная. Так, а возьмем-ка мы что-нибудь другое.
еще раз. Ой, голубей сколько здесь меня окружило сразу. Круто. Ну давай, второй раз. И я от тебя отстану. Не буду тебе надоедать. Так, иди ко мне. Иди, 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 иди. Как их звать-то, непонятно. Она прям на руку мне залезла, ребят. Вот это круто. Блин, как классно, что я сюда пошел. Здорово. Никогда не думал, что белки будут прямо на меня залазить. Поняла, что я ей ничего не дам. Все, убежала далеко. Но еще раз попробую. Еще раз. Белка. Вон она бегает. Вон, вон. Ну, последний раз пробую. И пойду. Так, голуби. Попробую еще раз ближе подойти. Какой-нибудь блестящий орешек найду. Вот такой. Пустой, правда, но ладно. И последний раз. Чудо. Это была белочка в саду парка Горького. Все, пугать ее не будем. Пускай ищет орешки, а я пойду дальше. Как собирался на Воробьевы горы.